Шунгеровский лесопарк. Нет ничего прекраснее, чем он. Ну вот, дорогие друзья, мы на месте. Сейчас прогуляемся, немножко осмотрим местность. Смотрю, тут тоже люди приезжают, что-то делают. Сейчас покажу вам, что они делают. Вот не знаю, с какой целью, но достаточно интересная штука сделана. Вот вход, как вы видите. Интересно. А вот там подальше, там еще одна стояночка, тоже такая необычная. Вот здесь вот был шалаш в прошлый раз, когда я приезжал в январе. Сейчас его не стало, разобрали. Возможно, вот на ту штуку пустили, как раз таки, которую мы сейчас раньше смотрели. Есть такие столики, стулики. Стуликов, ладно, нет стуликов. Сегодня у нас 1 марта 2019 года. Наконец-таки наступила весна, чему я очень рад. Думаю, как и многие. Ночью был очень сильный ветер. Повалило очень много всяких сучьев, попадало сухих. Вон. Все это, по всей видимости, по крайней мере, большая часть, возможно, нападала за ночь. Потому что я спал и прям слышал, как задувало. Так что можно будет сейчас за счет этих сучьев, плюс я еще взял бумаги, подвести небольшой костерчик, погреться. Для поджига я взял такие интересные спички из сухого пайка. Сейчас попробуем. Конечно, дровишки сыроватые, приходится постоянно подкидывать бумагу, так как средства для розжига я никакого не брал. Но ничего. Когда занимаешься чем-то, тоже согреваешься, в принципе. Ну и, пользуясь случаем, расскажу немножко про свой велосипед. В принципе, велосипед, как велосипед, в принципе, не самый дешевый, не самый дорогой. Merida MX80. В целом он мне очень нравится. Достаточно легкая рама. Вот. Все уже тут поменено по несколько раз. Так как катал я много, не всегда жалел велосипед, топил его. Вот, но зато боевой велик у меня. Вот. На переднем колесе у меня шиповка стоит. Вот сейчас я вам покажу ее. Такая шиповочка. В целом она мне нравится. Сзади стоит обычная летняя резина.
Ну, как обычно, такая злая достаточно для грязи. Вот. Стояла липучка здесь зимняя, но она приказала долго жить. Поэтому я купил в Декатлоне фирмы Between летний говномес, его поставил. В принципе, цепляется, но соскальзывает, если очень скользко. В принципе, это у меня первый опыт этой зимой ездить вообще на шиповке. До этого 2 или 3 зимы я ездил на обычной летней резине. Вот. В принципе, приятного не очень мало, но тоже весело в каких-то моментах. Вот. Это в этом году вот решил попробовать, поставил. Шиповку вообще очень здорово. В принципе, липучка тоже неплохо была. Но все-таки шиповка лучше, я вам скажу. Вот. Ну а лето оно просто как бы скользит. В принципе, если снег рыхлый, вот как сейчас вот здесь, да, вот такой вот снег, в принципе, она цепляет его. Вот. Но если какой-то лед, она сразу соскальзывает. Такие дела. Вот. Костер опять начал подгасать. Вот, кстати, вот очень мне нравится это место. С этими деревьями они так красиво смотрятся. Вот сейчас вам покажу. Такая прям лесная глушь. Ну вот и настала пора ехать. Уже стемнело, начало смеркаться. Костер, конечно, только начал разгораться. Ну, а мне уже пора ехать. Погнали!